Допити активістів у Криму дослідчих викликали учасників другої всекримської конференції комітету із захисту прав кримсько-татарського народу. Про таке першому розповів голова комітету Ескендер Барієв. Прокоментував він і інформацію про призупинення розслідування вбивства активіста Решата Аметова. касается того что прекратили э, расследование по поводу убийства Амета. решата аметова это говорит о том что власть заинтересована в том чтобы просто это дело было закрыто, чтобы не были наказаны а, те участники, а, скажем, или те преступники, которые имеют отношение к убийству. С другой стороны, мы видим другие процессы, когда а, участников а, второй всекрымской конференции Комитета по защите прав крымско татарского народа а, сейчас а, начали вызывать на, на, на допросы. И сегодня уже, насколько нам стало известно, уже на сегодняшний день пять человек пригласили на допросы и, соответственно, интересовались, какое они отношение имеют к комитету и какое отношение имеют к тем документам, которые принимались на данной конференции.